Сегодня мы открыли уже набор. Для города будет где-то 250 патрульных. Это значит, что у нас у вас в городе будет 24 экипажа. Набор продолжается три недели. И все молодые люди, конечно, города просим добро пожаловать в полицию. Вы знаете, наверное, уже видели, что наши такие минимальные требования, и, наверное, уже побеседовали с нашими замечательными патрульными, которые уже работают в Киеве. И самое главное, самое так единственное, что я щас, сейчас я могу сказать, а то, что в Киеве доверие патрульным это где-то 85 процентов. И для нас это самое главное, потому что мы работаем для Украины, для государства, для людей для украинского народа и самое главное для нас это сужить. Это первый э, случай за патрульной полиции, патрульной полиции, когда мы открываем необластной центр. Э, и это первый случай, когда мы открываем два города: были Черкасы, мы еще открыли, открывали Черкассы, сейчас открывали Черкасы, сейчас сегодня Кременчуг. Вот. Э, я приглашаю всех э, молодых людей, которые хотят изменить государства в том числе начиная с Кременчуга все кто хочет изменить структуру МВД и изменить отношение к структуре и помочь соответственно гражданам обезопасить их и поэтому чем больше я знаю на сегодняшний день сейчас уже подала около 900 заявок это очень много, это рекорд своеобразный. Сейчас Черкасса и Кременчуг, вот вы соревнуетесь по количеству заявок. И чем больше будет заявок, тем будет качественнее и лучше будет качественнее будет полицейский, качественнее будет отбор. Вот вы можете увидеть даже потрогать где-то патрульные, которые работают в Киеве. Ребята, ну они красивые, они умные, картинка, да, но на самом деле они профессионалы, они очень хорошо работают. И им за это, их любят киевляне И им доверяют киевляне Обращаются очень часто да? Мы знаем количество звонков Обращений увеличилось во много раз И ждут, когда приедут полицейские Я думаю, что такое же отношение И будет в Кременчуге Я знаю об этом, что вы этого хотите И набор заканчивается 14 октября Прием заявок Начинается отбор Начинается обучение в конце февраля все ожидайте, выйдут, ребята выйдут на улицу и будут вам помогать во всех вопросах и оберегать вас. Уважаемые кремичужане, гости, все присутствующие. Прежде всего, конечно, хочется у вас сказать вам здравствуйте всем. От лица не только всей полиции Украины, Киева, а лично от себя и от моих коллег. Я сам родился и вырос в городе Кременчугово, я кременчужанин. Я могу вам сказать, что мы с вами на правильном пути. Мы должны вместе менять власть. Мы, у нас с вами одно дело, у нас с вами общее дело, у нас с вами общая Родина. Новая полиция дала надежду на светлое, честное будущее для каждого гражданина. Спасибо вам большое за внимание. Всем доброго дня. Взагалі мне очень понравилась идея, и у меня было такое чувство, что хочется что-то изменить в этой Побороти по-перше, свій страх і допомогти це іншим. Також хочу сказати, пускай хлопці не вражаються, але хочу сказати, що дівчата не зможемо побороти. Пуска це другі кажуть, що це не дівчача робота, але ми дівчата сильні, ми переможемо. Дуже дякую.